Я хочу сказать по поводу дисбуд Была у меня вот копия документа. Была за Рябикин, это помощник депутата, его заместитель. Был запрос в главное управление архитектуры и устря города Киева, где было сказано, чтобы они дали по поводу документацию по поводу этого участка. Что я могу вам сказать? Написано, что? Інформуємо, що у департаменті містобудування та архітектури вихідні дані для проектування архітектури планувального завдання містобудівних умов та обмеження забудови земельної ділянки відсутні навіть не реєструвалися. Так, Поэтому такі пала, понімаєте? Также є кінплан. Вот, кінплан двадцять двадцять дві 2020, двадцятого року, де указана територія як буферна зона. За Томкисбут даже не вывел эту зону за эту площадку с буферной зоны. Понимаете? Вы не вынесли. И также, как вам еще сказано, может вас запутывать, это не только будет здесь двухпарадный 25-этажный дом. Он аж пойдет до той стоянки. Абсолютно да, не нет. Нет. Понимаете? Да. это Понимаете? Это половиной гектара будет снесено леса. Это а не они... эта территория. А это я... на данный момент она сейчас так. А я сейчас скажу другое. И еще по поводу стоянки. Нет ни одного документа, даже якобы числится то территория Товдисбуд. нету ни геологии, то, что они сняли 15 сантиметров родючего слоя. Ни документации, что там должна даже... даже Временно существовать там стоянка. Нету ни одного подтверждающего документа. Поэтому то, что говорят Милявская, которые строители даже не знают никакие нормы. Нету ни одного разрешительного документа. Один единственный документ, который есть на забор и то неправильно был заполнен. Я присутствовал 29 декабря, когда это все начиналось. Поэтому, прежде чем говорить, знайте информацию. Я Даже бы скажу. Подожди, так, еще товарищи, Подожди. я бы хотела, я забыла, минуточку. Значит, когда только первый забор поставили, и Милявская стала обходить людей, да, вот, и дорогу, И э, спрашивать, кто за застройку. Милявская засольва в одно место, это благоустройство. Ребята, поломайте Послушайте, микрофон, послушайте у меня вы, поймите, денег. вы поймите, вы поймите, поймите, за что человек борется? Вот вы поймите, вы не нервничайте. Человек борется за деньги. Она, да. когда началась только вот это вот строительство, не только... тихо, она. Думать. Она стала, и она стала обходить что? наши подъезды. И что, вы молчите. Там yeah. кто за стройку, кто против стройки. За... И собрала якобы наши подписи около двухсот мы очень удивились, потому что я лично, я и со мной еще 8 человек разъединились, ходили точно так же по домам, мы тут живем 26 лет. То есть я знаю всех детей, которые выросли на моей бытности, у меня самой двое сыновей. Вот. И мы ходили, опрашивали людей, точно так же собирали подписи. Мы собрали подписи 340. На что нам депутат Велимовский сказал, если у вас будет больше подписей, чем у Милянской, я, значит, поднимаю вопросы и все остальное. Мы собрали 340 подписей и ему отдали. Но когда мы затребовали э, старые подписи. Покажите, кто подписал 100, 150 человек, потому что люди мне в глаза говорили, я не подписал, я не подписал, я не подписал. Послушайте меня, да. да, да. И, когда, и когда на том заседании вот у нас Елена присутствует, присутствовали еще депутаты, подняли документы и показали нам здесь, в своих руках мы смотрели, перелистывали. То, как она мне говорила, твоей подписи нет. Когда я нашла э, свою фамилию и подпись не мою, и так нашло 90% жителей людей, которые не подписывали. Это раз. Во-вторых, есть люди, которые уже 5 лет умерли. Подписи их есть. Есть люди, которые продали 10 лет назад квартиры свои. Их не подписи тоже есть. Вы можете себе представить, что это за человек. Вы можете себе представить, э -э -э, что это за человек. Она взяла деньги на этот ремонт она э, что-то сделала остальные деньги ей надо либо вернуть либо дальше отмыть либо каким-то денег нету ремонт и не продолжается и продолжаться а не это будет. будет это, это все ну, обман самое главное самое главное что этот человек готов на все если она подделывает пришлось подделывать людские подписи криминально да криминал э, смотрите это... не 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 смотрите мы это вызвали это закрой происходит. мы вызвали милицию мы написали э, свернение до э, милиции и были вчера в Раетеле, были вчера в прокуратуре и нам начальник начальник рая поднял все документы и сказал, что по тем э, заявлениям, которые есть о подделке документов, возбудили уголовное дело. Есть уголовные дела. И это правильно, потому что никто не дал подписать. А сегодня она подписала документы э, против леса э, за строительство завтра. окажется, а что уже квартира моя, не моя. Моя не моя. Что она, может, быть, она уже, может быть, она уже квартиру у меня купит. Продаст и купит, и я буду не знать, где я живу. Нет. Так что, пожалуйста, чтобы вы знали, кто нет. такая миловатая. Юрий, привет. Степан а, а а Михайлович, вы, а вы, вы, а. вы, вы знаете. А, давайте пригласим нет, в уважаемых людей. Нет, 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 сейчас Игорь Луценко, Руслан, а потом... вы. знаем, да, да, мы народного депутата. депутат. привет. Вот, раз, вы, раз, раз.